Добрый день, дорогие телезрители, добрый день, дорогие участники конференции. Сегодня у нас очередной выпуск программы «У редакционного камина» на канале «Фармацевтический вестник». Мы очень рады приветствовать здесь Сергея Анатольевича Цыба, заместителя министра Министерства промышленности и торговли. Спасибо. И Оксана Баранова, ведущий журналист газеты «Фармацевтический вестник». Мы сегодня будем вместе проводить это интервью. Ну, у нас традиционный формат, Сергей Анатольевич, вы не в первый раз участвуете. По сути, почти год назад мы с вами проводили такое же интервью, такой же разговор. Мы стараемся в неформальной, не жесткой и в то же время не официозной, не слишком официозной варианте поговорить, собственно говоря, о приоритетах, о ваших приоритетах профессиональных, личных, приоритетах министерства и так далее. И вот, по сути, в прошлый раз, в прошлом году мы начинали также наш разговор с того, что за прошедший год, или уже который вот можно считать нынешний, который мы уже видим его окончание, уже можно представить, что произойдет к концу года. Вот за этот год нынешний, какие вам видятся основные ключевые события, которые произошли? И еще за оставшиеся пару месяцев, какие вы думаете основные произойдут, какие являются вашими приоритетами? Добрый день, уважаемые коллеги. Ну, во-первых, позвольте поблагодарить за возможность принять участие в сегодняшнем мероприятии. Сразу скажу, что мои личные приоритеты, Герман, в первую очередь связаны с профессиональными приоритетами, а профессиональные приоритеты связаны с приоритетами Министерства промышленности и торговли Российской Федерации, где я состою и на службе. Ну, если в целом оценивать проходящий 2015 год, нужно констатировать, что этот год был в том числе и богат на события в фармацевтической жизни нашей страны. Но в первую очередь, если говорить по линии Министерства промышленности и торговли, мы видим активную реализацию тех положений, которые предусмотрены государственной программой развития фармацевтической и медицинской промышленности. За первое полугодие только 2015 года открыто в Российской Федерации 4 новых производственных комплекса в различных регионах России. И есть несколько реализовавшихся проектов, в том числе в партнерстве с российскими компаниями. Но из новых комплексов отмечу это и открытие завода «Неормедик» в Калужской области, и другие инвестиционные проекты. Развивается партнерство между российскими и иностранными компаниями в части корпоративного взаимоотношения. И здесь мы видим тоже интересные сюжеты, связанные с компанией «Полисан» в Санкт-Петербурге, компанией «Байер» и другие проекты, которые реализовываются в этой сфере. Очевидно, что это год, который ознаменован не только событиями фармацевтики, но и активно развивается у нас область производства медицинских изделий в стране. И в этой части в феврале 2015 года принято 102-е постановление, которое формирует дополнительные преимущества локальным производителям. И в рамках ограниченного перечня, утвержденного этим распоряжением, компании активно начинают позиционировать себя со своими технологическими возможностями. Конечно же, рынок еще находится в активной стадии развития своего, и те инициативы, которые формируют и наше ведомство, и другие наши коллеги, они направлены на совершенствование регуляторной базы, и нам кажется, что основные действия будут совершаться именно в регуляторной среде, учитывая, что с 1 января 2016 года, мы знаем, будет единое пространство в рамках Таможенного союза, и это тоже накладывает свой отпечаток на регуляторику в сфере обращения как лекарственных препаратов, так и медизделий. И в этой части, конечно же, все те инициативы, которые министерство предлагало и предлагает
по развитию данного рынка в Российской Федерации, по развитию производственного сегмента в этом рынке, они, конечно, будут дополняться новыми, в том числе и нормативными документами. Но вот буквально день-два назад подписано постановление правительства Российской Федерации по утверждению порядка по выделению субсидий российским компаниям-производителям лекарственных средств и медицинских изделий. Это новый инструмент финансовый в рамках государственной программы, который направлен в том числе на реализацию проектов в области производства субстанций, ну и с другой стороны направлен на формирование новой производственной базы в сфере медицинских изделий массового потребления, расходных материалов, технических средств реабилитации и другой медицинской продукции, которая занимает достаточно большой сегмент в доле обеспечения структуры здравоохранения России, ну и, конечно же, в доле государственного обеспечения, где государство является еще и одним из крупнейших покупателей такой продукции. Нам кажется, что в ближайшее время мы не меняем никаких приоритетов в рамках утвержденной государственной программы. Мы ставим то же самое целеполагание, переход на инновационный путь развития. И в этом плане активное внимание будем уделять поддержке развития инновационных проектов в этой сфере. И в этой части нами тоже запланированы новые мероприятия в 2016 году уже, которые будут направлены на поддержку инновационной фармы. Но об этом я, может быть, скажу чуть позже. Спасибо. Сергей Анатольевич, я задам вам вопрос, который, я так думаю, интересует многих. Индустрия и рынок в целом уже в течение года ждут постановления, которое условно называется «третий лишний». На какой стадии решения сейчас этот вопрос? И можем ли мы ожидать уже подписанного постановления в этом году? Спасибо за вопрос. Но в первую очередь хочется сказать, что несмотря на то, что мы активно развиваем промышленную политику в области развития фармацевтики и производства медицинских изделий в России, конечно же, мы понимаем, что основной приоритет для всех нас и для участников рынка – это в первую очередь здоровье и сбережение наших граждан. И все наши действия, которые мы осуществляем в этом сегменте, в первую очередь должны быть направлены на обеспечение российских граждан доступными, безопасными, эффективными лекарственными препаратами и медизделиями. И здесь любые решения, которые принимает Министерство промышленности и торговли, носят совершенно последовательный, обдуманный и согласованный характер в рамках консультаций, которые мы проводим как с федеральными органами исполнительной власти, с нашими коллегами, так, конечно же, с экспертным сообществом, с медицинским сообществом и с участниками фармацевтического и медицинского рынка. Я уже сказал о том, что был принят документ по медицинским изделиям в феврале 2015 года. Сегодня такой же документ подготовлен по лекарственным препаратам, внесен в правительство Российской Федерации. Мы, соответственно, ждем решения правительства Российской Федерации по данному вопросу. Еще раз скажу о том, что по той работе, которая нами была совместно проведена с большим количеством и компаний, как иностранных, так и российских компаний, с представителями медицинского сообщества, с крупнейшими экспертами в этой области. Мы постарались этот документ сделать выверенным, грамотным, который касался бы только определенной доли сегмента фармацевтического рынка, который бы был направлен на поддержку тех инвестиций, которые за последние 5 лет мы видим, как активно вкладывают и российские, и зарубежные компании в развитие фармацевтики в нашей стране. Ну и, конечно же, который ни в коем случае не затронул бы интересы наших граждан с точки зрения обеспечения их лекарственными средствами. Поэтому документ согласован, внесен в правительство, ждем его подписания. В продолжение этой темы, рынок изделий медицинского назначения, медтехники долгое время считался менее отрегулированным, чем фарма. А вот в конкретно этом аспекте, а именно определенного рода законодательных актах и постановлениях, которые бы урегулировали вопрос приоритетов к российскому производству при условии его наличия во время закупок государственных,
он на рынке медизделий уже как бы вдруг оказался более отрегулированным в более ранние сроки, чем на фарме. В феврале он уже, собственно, документ появился, на фарме документ пока не появился в окончательном, подписанный, утвержденный, да? А там уже, собственно говоря, речь идет о дополнении и расширении списков изделий медицинского назначения, которые подпадали под это регулирование. Вот многие компании, представленные на рынке, они как бы свою продукцию поставляют как в виде лекарственных средств, так и некоторый ассортимент изделий медицинского назначения в этом отношении их может интересовать. В том числе вопрос, а вот реально список этот изделий медицинского назначения, он будет расширен или это пока некая такая опция, которая держит в некотором напряжении, так скажем, производителей? Ну, немножко тогда по процедуре. Существует определенная процедура подготовки проектов нормативных документов. В рамках этой процедуры мы формируем свои предложения на основе тех заключений, которые дают нам российские компании в части производственного процесса тех или иных медицинских изделий в России. И еще раз хочу вернуться, в принципе, к общей идеологии этих двух документов, что не стоит задача запретить импортировать медицинские изделия в России. Не стоит задача, упаси Господи, там оставить те или иные лечебные учреждения без тех или иных медицинских изделий или лекарственных препаратов, которые необходимы там, в лечебном процессе с точки зрения их присутствия в том или ином лечебном учреждении. Нужно очень внимательно читать и толковать этот документ с точки зрения его реализации. Речь идет о дополнительных возможностях для локальных игроков, которые производят аналогичную продукцию по своему качеству, по эффективности и безопасности наравне с той продукцией, которую мы импортируем, и только в той среде, где существует два и более производителей. В этом плане абсолютно очевидно, что в данной трактовке этого документа мы говорим о том, что система здравоохранения будет обеспечена высококачественными, эффективными и безопасными видами медицинской продукции. И если даже смотреть немножко шире и смотреть там уже внутри той номенклатуры, которая сегодня утверждена по медизделиям, мы видим, что по многим видам медицинских изделий существуют даже рекомендации Всемирной организации здравоохранения для того, чтобы данный вид продукции он носил локальный характер с точки зрения доступности ее для системы здравоохранения в целом. И поэтому мы не открываем каких-то новых горизонтов, а мы фактически пытаемся найти разумный баланс между развитием политики в области здравоохранения и развитием промышленной политики в области производства лекарственных препаратов и медицинских изделий в нашей стране, учитывая, что такую задачу нам поставил президент и правительство Российской Федерации, и мы должны эту задачу выполнить. Поэтому все, что касается расширения перечней, это достаточно кропотливая и очень скрупулезная работа, которую на первом этапе мы проводим с участниками рынка, с производителями медицинских изделий. И потом начинаем уже публично обсуждать этот вопрос, в том числе привлекая большое количество медицинских специалистов в этой сфере. И обратив внимание на публичное обсуждение расширения этого перечня, мы увидели, что данный вопрос требует более серьезного внимания к мнению медицинских специалистов в этой сфере. Ну и, конечно же, уже в последующем к согласованной позиции нашей Министерства промышленности и торговли с нашими коллегами из других ведомств. 1 октября 2015 года публичное обсуждение изменений в 102-е постановление прошли. Мы сейчас формируем позицию для обсуждения с нашими коллегами из Министерства здравоохранения этот вопрос. Будем активно обсуждать его с ведущими медицинскими специалистами по тем направлениям, которые затрагивают формирование изменений в данный перечень. Но в первую очередь мы нацелены на внесение изменений и в
определенные текстовые значения данного постановления, которые будут более четко формулировать те принципы, которые заложены в этом документе. Еще раз хочу заверить и граждан Российской Федерации, и участников рынка. Речь не идет о каких-то непродуманных решениях, которые могли бы повлиять на запрещение обращения какой-либо продукции на территории России. Речь идет о том, чтобы в том сегменте, где существуют российские аналоги, которые по качеству и по безопасности и эффективности не отличаются от импортных, постараться дать возможность развить собственные компетенции в этом сегменте и увеличить присутствие локальных и российских производителей в структуре медицинских изделий и лекарственных средств в России. По данным различных аналитических агентств, если говорить, например, о возможности влияния реализации проекта постановления «Третий лишний по лекарствам», мы видим, что аналитики склоняются к тому, что присутствие российских препаратов в общей структуре обращения в системе здравоохранения в Российской Федерации может достаточно серьезно вырасти. Но в рамках государственных закупок оно может составить до 40% благодаря реализации этого документа. Но еще раз говорю, этот документ касается только препаратов-аналогов и ни в коем случае не затрагивает интересы инновационных компаний, которые реализовывают в Российской Федерации инновационные лекарственные препараты, оригинальные лекарственные препараты, которые действительно реально являются во многих случаях золотым стандартом терапевтического лечения тех или иных заболеваний в нашей стране. Спасибо. Сергей Анатольевич, у меня 3 коротких вопроса о GMP. На сегодняшний день окончательно ли правительство утвердило за Минпромторгом право выдачи документов производителям? Второй вопрос. Как идет этот процесс? Сколько предприятий проверено? И, наконец, третий. Несколько месяцев назад вы говорили о том, что некоторым предприятиям было отказано в выдаче лицензий. Каково их число и какие причины? Во-первых, полномочия Министерства промышленности и торговли появились еще в декабре месяце, когда были приняты изменения в 61-й закон, и за Министерством промышленности и торговли были закреплены полномочия по выдаче заключений на соответствие надлежащей производственной практике, утвержденной, как вы помните, приказом Министерства промышленности и торговли в декабре 2014 года. И в этой части мне бы хотелось, наверное, сказать о том, что, получив соответствующие полномочия, мы начали реализовывать их в рамках уже законодательных инициатив, то есть подготовили проекты постановлений правительства с одной стороны, по внесению в положение о министерстве соответствующих изменений, которые давали бы нам возможность сформулировать принципы работы и нормативную базу в части обеспечения проверочных мероприятий по иностранным компаниям-производителям лекарственных средств, ну и, соответственно, дать возможность Министерству промышленности и торговли обеспечить формирование инспектората в Российской Федерации, который бы мог бы комплексно подходить к вопросу подтверждения соответствия надлежащей производственной практики в России, исходя из тех нормативных документов, которые мы формируем в рамках реализации 61-го федерального закона. Сегодня все соответствующие полномочия у Министерства промышленности и торговли есть. Буквально недавно было подписано очередное постановление правительства о внесении дополнительных полномочий Минпромторгу в части наделения его полномочиями по инспектированию иностранных площадок. И в этой части, мне кажется, что это тоже большая комплексная работа, которая формируется как на основе профессионального специализированного подхода с точки зрения обеспечения такой функции, как подтверждение соответствия уже иностранных компаний-производителей, ну и, конечно же, с точки зрения в целом обеспечения качества, безопасности и эффективности лекарственных препаратов, не только которые производятся на территории Российской Федерации, но и которые импортируются в Россию. Планомерно мы стали проводить проверочные мероприятия по подтверждению соответствия российских компаний-производителей
Вы знаете, что у нас законодательно закреплено, что с 1 января 2014 года все компании, занимающиеся производством лекарственных препаратов на территории Российской Федерации, должны соответствовать этим требованиям. Сегодня в рамках официальных мероприятий, которые согласовываются с другими нашими коллегами, но в частности плановые все проверки согласовываются с Генеральной прокуратурой Российской Федерации, мы проверяем российские компании на подтверждение соответствия GMP. Действительно, многим компаниям было отказано в переоформлении лицензии на производство лекарственных средств. Напомню вам, что мы подтверждаем требования на соответствие GMP в рамках лицензионного контроля, которым наделено полномочиями Министерства промышленности и торговли. И в этой части, формируя нормативную базу, мы сейчас очень гибко подходим к процессу выдачи заключений на соответствие GMP, чтобы это коррелировалось в том числе с теми функциями, которые есть у нас в рамках лицензионного контроля, чтобы они друг друга не дублировали, а дополняли с точки зрения выполнения министерством наших полномочий. Основная причина, по которой сейчас выдаются в том числе и предписания компаниям-производителям лекарственных препаратов, это несоблюдение тех или иных требований, которые утверждены нашим приказом. Это и наличие уполномоченных лиц на предприятиях, и эта работа, вы знаете, тоже достаточно активно сейчас проводится в рамках комиссии, которая создана в Министерстве здравоохранения, и где мы участвуем как Министерство промышленности и торговли. На мой взгляд, это один из основополагающих моментов, которые закреплены в новых стандартах и в новых требованиях для того, чтобы обеспечить максимальный уровень ответственности производителя за ту продукцию, которую он производит. И в этой части и внесение изменений в административный кодекс и в уголовный кодекс, который формирует сейчас совсем иного рода ответственность таких лиц, он, конечно же, направлен в целом на усиление контроля в этой сфере. В дальнейшем мы собираемся также активно проводить проверочные мероприятия. Хочу всех заверить, инспектор придет ко всем производителям лекарственных препаратов. Понятное дело, это невозможно сделать там, в достаточно короткое время и по всем производителям лекарственных средств в России, учитывая, что у нас их несколько сотен в Российской Федерации. Но мы поставили себе задачу в течение ближайших 1,5 лет эту работу завершить и уже непосредственно сформировать полностью базу в Российской Федерации с точки зрения соответствия российских компаний надлежащей производственной практике, которая утверждена нашим приказом. Параллельно с этим мы формируем предложения и уже направили их в правительство Российской Федерации в части проверки иностранных компаний-производителей. Проекты постановлений в развитии 61-го закона внесены в правительство Российской Федерации. Ждем соответствующего решения. И с 1 января 2016 года мы собираемся начать в том числе и соответствующие мероприятия в рамках проверки иностранных компаний-производителей. Спасибо. А вот, в продолжение еще, Сергей Анатольевич, а прокуратура в этом вопросе, она скорее ограничивает вас в количестве проверок или усиливает вес проверяющих? Вы знаете, абсолютно очевидно, что работа, которая связана с любыми проверочными мероприятиями, она должна носить, с одной стороны, контрольный и согласованный характер, с другой стороны, мы понимаем прекрасно, что мы не должны создавать каких-то дополнительных барьеров для ведения бизнеса в России и для тех компаний, которые производят ту или иную продукцию. Все контрольно-надзорные функции должны носить не только контрольный характер, но и должны обеспечивать нормальное функционирование компаний, в том числе и подсказывать им в рамках реализации тех или иных мероприятий, которые они у себя проводят и по вопросам самоинспекции, и по вопросам обеспечения контроля качества той продукции, которую они выпускают. И в этом плане у нас очень хороший контакт налажен с нашими коллегами из Генеральной прокуратуры и из Росздравнадзора в части тех мероприятий, которые мы планируем для проведения соответствующих инспекций. Конечно же, огромное внимание уделяется сейчас тем сигналам, которые нам направляет
Федеральная служба по надзору в сфере здравоохранения, обращая наше внимание на те или иные негативные нюансы, которые связаны с продукцией, изымаемой этой организацией из обращения лекарственных средств. И, конечно же, для нас сразу такого рода сигналы являются соответствующим стимулом для проведения соответствующих проверок. И в этой части, я думаю, что мы будем усиливать это движение для того, чтобы полностью в Российской Федерации решить вопрос с обеспечением контроля качества, безопасности и эффективности лекарственных препаратов в России. В этой части, еще раз говорю, данная работа носит комплексный характер, и поэтому скоординированная работа между ведомствами она является и залогом успеха в обеспечении качества той продукции, которую производится на территории России. Спасибо. А вот, я думаю, всех очень заинтересовал вопрос и больше как бы деталек узнать по упомянутому вами утвержденному в конце прошлой недели постановлению правительства, касающимся субсидий и, наверное, долгосрочных инвестиционных специнвестконтрактов. Вот особо, насколько, так сказать, я себе представляю ситуацию, это волнует тех, кто планирует или большое количество инновационных препаратов запускать, и под них делать производственные линии, производство и так далее на территории Российской Федерации. Но и в большой мере вот та золушка российского фармрынка, а именно производители субстанций, без которых вообще вся идея импортозамещения кажется немножко неполноценной, неполной. Вот кто и что по этому в конце прошлой недели утвержденному постановлению, кто и на что может рассчитывать? Какого рода субсидии, на кого они в первую очередь направлены, как бы приоритеты распределения этих субсидий? Ну, первое, что хочется сказать, что в рамках выступления президента Российской Федерации на форуме, который был организован Общероссийским народным фронтом, было подчеркнуто, что мы должны активно развивать, в том числе и глубину локализации в фармацевтическом сегменте и большое внимание уделить производству фармацевтических субстанций. Абсолютно очевидно, что эта тема, она имеет определенные особенности. Она, с одной стороны, коррелируется с лекарственной безопасностью в нашей стране, с другой стороны, коррелируется с экономической целесообразностью производства тех или иных препаратов по полному циклу, включая синтез субстанций. И поэтому, конечно же, в этом плане мы достаточно гибко и внимательно подходим к формированию инструментария в этой сфере. И те субсидии, которые направлены в первую очередь, там одна из субсидий, их всего 4, сейчас о всех 4 два слова скажу. Одна из них направлена именно на организацию производства субстанций в Российской Федерации. Она носит заявительный характер, и поэтому те компании, которые считают целесообразным расширить свою производственную деятельность, в том числе за счет производства тех или иных субстанций, могут иметь полное право получить государственную поддержку в данном сегменте. И в рамках постановления правительства нужно просто внимательно посмотреть, какие виды расходов и затрат мы компенсируем с точки зрения финансовых мероприятий, проводимых компанией по организации производства того или иного перечня субстанций. Мы, соответственно, готовы предложить и такое плечо со стороны государства в рамках реализации проектов в области развития производства субстанций в Российской Федерации. Это первый момент. Второй момент. Субсидии направлены не только на поддержку производителей субстанций, но есть субсидии, которые направлены на поддержку проведения клинических исследований в нашей стране. И в этом плане отдельная субсидия, утвержденная другим уже постановлением правительства, формирует правила выдачи этой субсидии компаниям, которые активно проводят клинические исследования на той или иной фазе
клинических исследований по лекарственным препаратам в России. Поэтому мы считаем, что это два новых таких инструмента, которые активно могли бы помочь участникам рынка в реализации тех корпоративных планов, которые компании осуществляют в рамках своих корпоративных стратегий. И две субсидии новые появились для производителей медицинских изделий. Первая субсидия – это на организацию производства медицинских изделий массового спроса. Я уже об этом говорил. Это и расходные материалы, и технические средства реабилитации, и медицинские изделия, так называемые имплантируемые медицинские изделия, список которых был утвержден в декабре прошлого года распоряжением правительства. Там, по-моему, 202 наименования, насколько я помню. И для нас это тоже своего рода мишень с точки зрения инструментария, который бы помог бы, как с одной стороны, локализовывать данный вид продукции на территории России, так и стимулировать собственные разработки и собственные производственные планы российских компаний по реализации корпоративных мероприятий непосредственно уже в рамках корпоративных стратегий. По специнвестконтрактам в рамках закона о промышленной политике принято постановление о специнвестконтрактах. Мы считаем, что это один из самых, наверное, будет востребованных инструментов, учитывая, что он покрывает не только область фармацевтики и медизделия, а в целом весь промышленный сектор в Российской Федерации. И в этой части, мне кажется, те условия, которые сформированы в рамках заключения специнвестконтрактов, могли бы быть очень интересны как российским, так и иностранным инвесторам по формированию своих инвестиционных планов в Российской Федерации. Есть еще одна задачка сейчас уже, что называется, на будущее, но которую мы сейчас уже реализовываем совместно с Министерством экономического развития. Это привязка специнвестконтрактов к государственным закупкам в рамках 44-го закона, где автоматически держатель специального инвестиционного контракта будет иметь право стать единственным поставщиком той или иной продукции, которую он, соответственно, в рамках инвестконтракта производит. И в этом плане, мне кажется, что это дополнительный стимул для инвесторов, чтобы они внимательно смотрели действующее законодательство и правильно читали документы, которые определяют совершенно новый вектор инвестиционной привлекательности в России для промышленных инвестиций. И еще одна задачка, так уже расскажу, чем занимаемся сейчас в этом плане. Вы знаете, что вышло 719-е постановление правительства Российской Федерации по утверждению критериев продукции, относимой, производимой на территории Российской Федерации, не имеющих аналогов. В этой части мы готовим отдельное приложение по фармацевтике и по медицинским изделиям. Сейчас активно обсуждаем это с фармацевтическим сообществом и с производителями медицинских изделий, что заложить в критерии отнесения такой продукции на территории России. И я думаю, что после утверждения данного приложения можно будет подумать о том, каким образом привязать его к государственным закупкам в Российской Федерации с учетом глубины локализации. То есть вы помните, что изначально идеология, которая вкладывалась в проект этого документа, например, в фарме, да, что российской продукцией будет считаться готовой лекарственной формой или полный цикл производства, включая синтез субстанций. Поэтому мы считаем, что дополнительно для тех компаний, которые будут заниматься синтезом субстанций и производить готовую лекарственную форму, по аналогичной продукции может быть введена в последующем дополнительная преференция. И в этой части, я думаю, что критерии отнесения именно в рамках приложения к 719 постановлению позволят нам потом выработать дополнительный инструментарий для поддержки тех производителей, которые глубина локализации будет больше. Да. В этом плане вот такой работой тоже занимаемся. Я думаю, что до конца года соответствующие проекты нормативных документов подготовим. Хорошо. Спасибо большое, Сергей Анатольевич. Я напомню, что
Это была передача у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Смотрите нас на сайте газеты, где мы будем передавать это интервью. Хотел бы поблагодарить вас. Напомню, что у нас в гостях был Сергей Анатольевич Цып, заместитель министра промышленности и торговли Российской Федерации, и Оксана Баранова, журналист газеты «Фармацевтический вестник». Спасибо большое. Спасибо, будьте здоровы.